зелень стекла. Что делать, если встал в 6 утра? Ветка жасмина не может дать корни в вине. Помнишь, ты обещала вчера? Я не вижу их, я смотрю вверх. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить прочность их рук. Что они могут сделать со словом «конец»? Если стена будет падать, то подставит ладонь. Кто заменит тех, кто смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто упал? Без темных очков, смотреть вверх, не глядя вперед. Я иду с ними, где они, я готов. Как перейти реку, не зная, где вред. Те, кто могли выпить, стоят у станков, смея ворвать свой заклеенный рот. Открывать дверь и не спрашивать, кто. Лететь, зная, не сможет сесть в самолет. Если стена будет падать, то подставит ладонь.